появилась моя мама, и на свет появилась я. Наш город очень красивый, зеленый, у нас много озер, и не зря его называют жемчужиной Заполярья. Я люблю свой город за то, что в нем много игровых площадок, там кинотеатров и парков, и много еще всяких аттракционов там, и можно куда-нибудь сходить с мамой, с папой или с другом. Я люблю свой город Мончегорск за то, что здесь можно найти разные... Детский сад номер 24 «Олененок» от всей души поздравляет родной любимый Мончегорск с юбилеем. Желает ему процветания, мира, достойных героев. Пою тебе, мой Мончегорск, пою мой кадушу к ним. Ты талисман истории моей, люблю родную северную землю. Здесь алые брусничные рассветы и синюю прохладой вечера. Здесь горы в шапке пышные одеты из белого лебяжьего пера. Здесь гладь озер и зелень парка, красивые и яркие цветы. Я думаю, что и родина зовется, с которой не разлучен ты. Моему ты сердцу дорог, заполярный милый город, славный город металлургов, Мончегорск, любовь моя. С днем рождения!